Привет, я пылесосик Томас. Сегодня я расскажу, как я впервые познакомился с детьми. Их родители ушли на работу, а они остались дома. Еще вчера родители купили меня. Они начали играть со мной. Я не выдержал и сдул их. Больше никогда не буду с ними возиться. Это была очередная серия мультика «Пылесосик Томас». Пишите в комментариях свои идеи для новой серии, потом сразу же подпишитесь на канал и ставьте лайки, нажмите на колокольчик, чтобы не пропустить новые серии. Пока.